Мы находимся с 3 мая. И с 3 мая мы находимся практически здесь. Постепенно, да. Когда еще аэропорт был в окружении, это другие подразделения его, мы точно также помогали издерживать атаки на аэропорт с помощью артиллерии. Потом в свое время перешли, надавали, ну прошла ротация в аэропорту, и с тех пор мы там находились. Потом на помощь нам пришли подразделения высокомобильных десантных войск которые также находились в аэропорту изначально это были подразделения спецназа которые освобождали аэропорт и держали его под контролем потом уже постепенно туда пришли другие подразделения ну там много кто был в этом аэропорту некоторые приезжали то я вам честно скажу там на день отметиться попиариться уехать некоторые туда сознательные люди которые были которые можно действительно как говорят на сегодняшний день считать киборгами людьми которые 242 дня там продержались ну, ну, к сожалению самая тяжелая участь досталась последней ротации которая была когда взорвали уже потолок в новом терминале когда практически не было где уже ост ост э, ну, обороняться и когда пришлось оставить этот аэропорт и то чисто потому что уже не обороняться негде было не обороняться и удерживать там ничего ну, не было даже такой возможности поэтому было принято решение оттуда уйти. Но, ну, тем не менее, мы контролируем этот аэропорт. Взлетная полоса за время боевых действий была выведена из строя. Вот. И свое стратегическое значение этот аэропорт на сегодняшний момент полностью потерял. То есть принимать, отправлять самолеты там невозможно. На этот раз именно с помощью так, высоких технологий что подорвали, травили газом три раза травили газом защитников, которые там находились. Вот. До этого, скажем так, где-то конец августа, начало сентября, октябрь, там тоже людям не легче приходилось. Но тогда было еще что охранять. Был старый терминал еще целый. Был новый терминал, еще вышка управления полетами была целая. Тогда проходили целые танковые атаки. Проходили при поддержке пехоты, тогда спецподразделения Российской Федерации приезжали туда. Приезжали. Но тогда было где обороняться а скажем, в нем территория становилась, помещение становилось все меньше и меньше, меньше, которые можно удерживать было. Поэтому так оно и есть. Э сепартисты сепаратисты имели возможность подъезжать со стороны Донецка, с южной стороны подъезжать и чуть ли не впритык расстреливать с танками то, что осталось. То есть защищаться негде было. То есть ни укрытия, нигде ничего не было. Поэтому если снаряд того же танка прошивает насквозь терминал или крупнокалиберный пулемет, то поэтому получилось. Очень много получилось раненых лично я считаю, что возможно было и вывести их раньше. Возможно. Но пока было что там удерживать, украинские военнослужащие там и находились. Когда уже нечего там стало удерживать, они оттуда и вышли. Всему ну, свое время, да. Не, вы... ну можно, да, можно было, к примеру, вывести их, опять же, там, вывести там в августе том же месяце. Но тогда же, опять же, кусок нашей территории мы потеряли, который можно и нужно было оборонять. Вот пока есть что оборонять, и пока мы могли оборонять, мы его обороняли. Когда у нас такой возможности не получится, и негде уже оборонять. Следующее, что нам надо, ну как, и если было, то с аэропорта надо было, ну уже, идти в Донецк. Сразу за аэропортом уже, уже начинается Донецк. То есть аэропорт уже в черте находится города Донецк. Ну, было уже принято решение. Вот. С аэропорта мы ушли, но при этом мы Авдеевку полностью южную сторону взяли под свой контроль. Взяли шахту под свой контроль, это господствующая высота на сегодняшний момент. И получается, что с аэропорта мы ушли, но тем не менее, контроль за этой территорией у нас осуществляется. Да, мы ушли с аэропорта, но при этом мы продвинулись в губ территорий. Ну, так, довольно-таки существенно мы продвинулись. Мы закрепились на новых рубежах. Вооруженные силы Украины закрепились. И выполнили поставленную задачу. Понимаете, проводилась операция не по освобождению аэропорта не по уходу с аэропорта а проводилась операция по удержанию определенного направления ну какая сейчас обстановка в донецком аэропорту ну, на территории аэропорта ну с южной стороны находятся сепаратисты по северной стороне находимся мы на получается южной стороне авдеевки находимся мы и где-то на Аэропорт Спартак это получается у нас восточная сторона Спартака, где шахты находятся. Тоже находятся подразделения украинских войск. Но как высшая это... точка сейчас это шахта, с которой все видно, с которой все простреливается. Все. Это с одной стороны, с другой стороны высшая точка это населенный пункт Пески, с которого тоже всю взлетку мы видим, всю контролируем. То есть даже если кто-то захочет, то ни один самолет, ни один вертолет туда не зайдет, чтобы мы его не увидели и не имели возможность на него наносить удары по Те, кто говорит, что мы сдали аэропорт, хотя бы приехали, знаете, и денечек там посидели, побыли. Когда тюльпанами накрывают, когда с прямой наводки со стороны там того же Спартака или э, Свесева работают танки, когда подтягивается артиллерия крупнокалиберная, работает. Вот просто посидеть. Когда, э, знаете, новое строительство, которое идет, там получается профиль, там гипсокартон, стройматериалы какие, каркасные сооружения, ну, стековато, которая посредине находится. Все. Вот посидят, пускай вот эти, которые там на диванах определяют, что сдали, не сдали, хоть один денечек. Причем я вам скажу так, если они думают, что аэропорт это последняя территория, которая удержится украинскими скамьями, пускай приедут в те же Пески, посидят, пускай проедут в ту же Авдеевку и на блокпосту просто день или два проживут. Вместе с теми бойцами и не посмотришь, что не все оно так просто. Вы сами сегодня увидели, да, что мы находимся на, скажем так, на определенном удалении от аэропорта. Как работает артиллерия, хоть на секунду она замолкала, пока вот это дождение нас не замолкала, правильно? То есть боевые столкновения продолжаются. Но удерживать дальше аэропорт и вложить людей, которые там, скажем, те э, подразделения противника подходят со стороны и имеют возможность и резерв подкинуть, и все остальное, а нам сидеть и оборонять кучку развалин, там какого-то пенопласта, какого-то гипсокартона, ради того, чтобы просто говорить, что мы находимся в порту, это неправильно. Если бы сопредельное государство не вмешивалось в этот конфликт, то этот бы конфликт уже давным-давно закончился. Причем бы не, не с таким кровопролитием, как оно есть на данный момент. Есть подразделения, которые, скажем так, сформированные, там, местных ополченцев, да, они воевали, они все, ну, в свое время они были готовы там садиться и за стол переговоров, но сопредельное государство им не дает. Ну. Понимаете, и я точно знаю, там, тот же Донец, тот же, там, э, Макеевка, есть, э, они и люди все, которые там находились, они готовили к зиме. То есть стеклили окна, делали типа трассы. А подразделения наемников, которые поприезжали с определенного государства, опять, им же все равно. Будут люди в тепле, будут там дедушки, бабушки накормлены, напоены, будут гуманитарные грузы доходить сюда или не будут. Им это все равно. Они не граждане нашего государства, им все равно. Они пришли, они там где-то домик какой-то отбили, который еще не разрабили, и сразу начинают грабить. А перед этим, когда они начинали грабить вот, э, на шахтах, э, железо вырезали, вывозили, уголь, самолеты. Вот даже на данный момент сколько было самолетов в аэропорту. С той стороны был бы только подъезд, со стороны Донецка. Ни одного самолета нигде. Порезали на металл и вывезли. Вот поэтому вот эти пришлые, пришвы они только заботятся о том, о своей наживе. Они не заботятся вот эти. А те, которые так называемые ополченцы, которые местные, вот с ними бы уже давным бы давно был бы наведен порядок. Я так думаю, был бы наведен порядок. И поняли бы они, что от Украины никуда не денется, это их государство. Ну, я же говорю, к сожалению, сопредельное государство, которое находится. Им не надо, чтобы оно затихало. Поэтому они накапливали силы, поэтому они пытались перейти в наступление, пытались перейти в наступление для того, чтобы выйти ну, на какие-то новые рубежи, чего-то достичь. Ну, даже сами подумайте, тот кусочек территории, который они на данный момент удерживают, ну, сколько бы там бы каких складов, даже если бы там бы сплошные склады были, с техникой и всем остальным, то насколько бы это хватило. А так получается, 8 месяцев идет война, Сейчас танк танки новейшие, Буратино приходят, реактивные системы приходят, боеприпасы постоянно подъезжают. Но это же тоже откуда та -то же берется, правильно? Не, не просто же он валяется. Да, да. А этим людям я же, те, которые там вот, выходили, там со да, в свое время их запутали мозги им. она рассказывали, что вот, вот так все плохо, там э, придут вас тут бандеровцы, будут резать, там национальная гвардия, там сектор, что только не рассказывали они приходят, оказывается, что бесправные там. Да, те же бабушки, которые там кидались под танки, не пускали там где-то люди, которые не давали колонам нашим пройти, украинским. Сейчас они переосмыслят, но уже поздно. Уже враг на их территории находится. И врагу не надо Тишина, То есть ни разу не было, вот я авторитетно заявляю, сколько здесь, ни разу не было такого, чтобы назначали перемирие, и они этого перемирия придерживались. Они искали различные поводы для того, чтобы это перемирие сорвать различные все. То есть пытались нам так, типа, мы, не, вы украинцы, не стреляйте, а мы будем делать, что хотите. И в принципе, и почему же операция по деблокации этого аэропорта пошла? Потому что в 3 часа ночи, давайте, прекращаем огонь, будем собирать убитых раненых, потому что морозы идут, надо э, людям помощь надавать собирают, они в этот момент пока мы не стреляли, хотя мы их видели прекрасно то же самое там, мы пытались вывести то же самое своих раненых убитых они заносили взрывчатку, которую потом взорвали и завалили терминал. Я верю в то, что война когда-то закончится. Столетняя война и так когда-то закончилась, понимаете? Поэтому я верю, что когда-то она закончится, вопрос, как она закончится, я уверен на 100% на сегодняшний момент, как бы оно где ни было. И чтоб ни говорили, что если мы не сдержим его здесь, то потом мы будем ловить его по всей Украине. Поэтому надо сдерживать, сдерживать на вот этих рубежах.